Мама – это значит нежность, это ласка, доброта. Мама – это безмятежность, это радость, красота. Мама – это на ночь сказка, это утренний рассвет. Мама в трудный час – подсказка, это мудрость и совет. Мама – это зелень лета, это снег, осенний лист. Мама – это лучик света. Мама – это значит жизнь. Кодик, и я заболела немного. По комнате мама ходит и просит о чем-то Бога. Я вижу, как плачет мама. Ее так легко обидеть. Я буду здоровым самым, чтоб слезы ее не видеть. Мне 10. Покрался в школе. Синяк в дневнике не очень. Я маме съязвил фривольно, что я ведь пацан, не дочка. И вижу, как плачет мама, волнуясь опять за сына. Я буду достойным сам. Я должен расти. Я мужчина, и мне 15. Гулять не пускают снова. А мне-то пора влюбляться. Но мама со мной сурова. Я вижу, как плачет мама, увидев мой блог в нете. Я буду культурным самым, чтоб слезы не видеть. Мне 20. Женюсь, ребята! Невеста с татуировкой. Ну, мам, не суди предвзято, ей тоже уже неловко. Я вижу, как плачет мама, невестку обняв, как дочку, и шепчет: будь самой-самой. Роди для него. Мне 40. Жена и дети, а в сердце надежда тлеет. И солнце так тускло светит, ведь мама моя болеет. Я плачу, и шепчет мама, увидев слезу мужскую: я буду здоровой самой, ведь вами, сынок, дышу.